I've been in your waters. Всем привет! Сегодня получил такую большую посылочку. Это у нас сегодня проектор от компании Alstom. Я такой, в принципе, в компании еще не заказывал ни разу. Решил проверить, говорят, неплохой проектор. Ну, в общем, проверим его. Давайте распакуем, посмотрим, что это за проектор. Не угадал со стороной, открыл сзади. На задней части, ладно. Вот такой проектор получается, такая упаковка этого проектора выглядит. Кстати, бывает указано, что есть белый и черный проектор. Здесь указана тоже какая-то информация. Full HD, родное разрешение его 30 тысяч часов живучесть лампы. В общем, так вот. Здесь уже черная. То есть с одной стороны белая, с другой черная. Интересно, кстати. Наклейка, что это за модель, походу. Q9 называется модель. И здесь уже даже запечатанная наклейка от компании, что это заводская такая наклеечка. Не знаю, обычно все просто упаковывает. Ладно, давайте откроем, посмотрим. Так, сам проектор упакован. Здесь, кстати, очки сразу. Обычно по двое дают, да, пара очков красно-синих 3D. Вот, здесь даже экран положили. В комплект кладут, это очень классно, конечно, белый экран. Сразу идет в комплекте, что очень неплохо, как для некоторых сразу не нужно искать. Дальше комплектация еще. Вот такая коробочка. Здесь уже находится. Так, здесь находится много чего, и как вижу тоже. Что это такое, интересно? Сумка для проектора, интересно. Вроде да. Вот такая вот сумочка. Не знаю для чего она, правда, вообще. Она такая квадратная. Я даже не прямоугольная, а квадратная. В общем, давайте чуть попозже покажу. Так, давайте еще здесь откроем, посмотрим. Аудио-видеокабель. Ну, здесь это стандарт. Так, я надеюсь, хорошо видно. 3,5 джек и 3 тюльпана. Вот таких вот. Мамы. Дальше. Пульт дистанционного управления. Ну, пульт такой часто бывает в проекторах, так что не сильно отличается от них. Открывается здесь сбоку. Питается пульт от двух батареек ТП-3. В комплекте батарейки, как обычно, не идут. Докупайте отдельно. Закрывается на защелке. То есть основные кнопки есть, минималистичный дизайн, матовая поверхность, отпечатков пальцев не оставляет. Это у меня не отпечатки, это просто такая конденсат такой получается. Дальше силовой кабель питания. Кстати, неплохой кабель, видно сразу со знаками разными. Да, силовой кабель питания неплохого качества. Потом HDMI кабель, тоже неплохо. Не все производители кладут в комплект HDMI кабель. Здесь около 1,5 метра. Неплохо. Так, есть такая вот ножичка, которая регулирует высоту проектора. Она отдельно. VGA кабель запечатанный. Ну, в принципе, мы им пользоваться не будем все равно. Кто подключает, к примеру, к ноутбукам, где разъемы довольно старые VGA, то можно подключать вот таким способом. Или к компьютеру через вот этот кабель. Это аналоговый разъем, точнее кабель. И проектор. Так, сам проектор, кстати, без крышки.
Почему-то обычно часто еще кладут крышкой, накрывают, тоже такой поролоновой, но здесь нет такого. Так, еще инструкция. Инструкция здесь похожа на английском языке. Английский. И все. Думаю, разберетесь. И сам проектор. Так, это все в сторонку отложим. Много всего как-то так получалось. Получается. Здесь сразу вижу, здесь есть защитная пленка на металлическом корпусе. Вот эта часть, надеюсь, вам хорошо видно все. Вот эта вот часть проектора, это алюминиевая, она прям холодная, видно, с текстурой такой прямой. Здесь сразу такая какая-то зеленоватая пленочка защитная. Я пока снимать ее не буду, думаю, вам понятно. Это металлическая часть, это точно. Также на передней части здесь находится инфракрасный порт для пульта, для того, чтобы пультом было комфортно использовать. Линза 8-сантиметровая, похоже. Так, выдвигается она сбоку. Выдвигается, ну, довольно много, можно сказать, потому что она очень глубоко еще утапливается и довольно много регулируется. Есть хороший запас. Так, пока закроем, чтобы не полапать ее. И не знаю, насколько это пластик или стекло, я не знаток на глаз определить, что это такое. Сейчас даже пластик бывает лучше, чем стекло, так что неизвестно, насколько качественное. Дальше на боковой стороне это регулировка, как я только что крутил, фокуса. Здесь регулировка трапеции, плюс-минус 15 градусов, насколько я помню. И сбоку здесь динамики. Да, видно два динамика по 5 Вт, по-моему. Два динамика стоит, интересно. Сеточка такая интересная. На задней части здесь отверстие для вентиляции блока питания. Здесь находится сам блок питания, разъем под блок питания, собственно. И здесь несколько разъемов. Это разъем VGA для кабеля, который есть в комплекте. Два USB разъема, два HDMI разъема. Опять же есть кабель в комплекте. И еще один инфракрасный порт для пульта, то есть и спереди, и сзади, для удобства, чтобы можно было практически в любую сторону пультом управлять, что хорошо. Аудио-видео разъем, опять же есть кабель в комплекте, то есть есть разъем и для наушников, и для колонок, к примеру, тоже. На этой стороне здесь полностью такое отверстие, с двух сторон сетка, вентиляция для выдува теплого воздуха. Здесь огромный радиатор. Видно здесь раз, два, три, четыре трубки, четырехтрубчатый. В общем, неплохого качества такой. Так, на нижней части вот отверстие под ножку. Давайте мы его сразу закрутим. Можно, в общем, регулировать высоту проектора с помощью вот этой ножки, вы поняли, да? Вот так вот. Дальше 4 резиновые вафельные ножички для устойчивости. Здесь наклейка. Наклейка проектор указан. Бимер. В общем, есть даже русский язык. Как-то корявый, правда. Но что-то есть такое. По поводу крепления под кронштейн. Похоже, что здесь крепление под кронштейн находится под резиновыми ножками. Скорее всего, сейчас проверим. Да, я был прав. Снимаете вот эту резиновую ножичку, она на таком типа тонком двухстороннем скотче приклеена. Под ней находится вот такое крепление. Здесь походу 4 крепления, они по всему периметру самого проектора, то есть довольно широко расположены. Можно брать крепление под любой большой кронштейн. Такой, как у меня, отлично будет подходить к этому проектору, я думаю, точно. Могу, кстати, тоже ссылочку дать, где такой кронштейн можно купить. Я покупал, очень доволен. Кронштейн отличный. Он такой, как трансформер. Можно в любом проекторе перекрутить под любой размер, в общем. Так, и верхняя часть проектора. Здесь находятся еще кнопки управления. Кстати, кнопки управления выглядят вот таким образом. Здесь, как видите, кнопка питания М, С, вверх, вниз, лево, вправо джойстик, кнопка назад, ОК. Это у меня базовая версия. В Android версии есть еще кнопка включить-выключить Bluetooth, к примеру. Отдельная кнопка под Bluetooth.
В общем, проектор можно выбрать на любой вкус, с андроидом или без андроида. Так как я собираюсь подключать через компьютер, так что мне этот Android не нужен совсем. У меня все в компьютере есть. Ну а вы хотите покупать, то покупайте с андроидом, там будет удобней. Давайте так коротко расскажем, что здесь есть. К примеру, здесь указано, что здесь яркость от 4000 до 6500 люмен. Ну, это правда китайских, но с 6500 это похоже пиковое значение. Я думаю, в реальности будет где-то 5800, к примеру, или 5500, где-то так, обычных китайских люмен. Я сделаю отдельно еще видеообзорчик, покажу уже, как он выглядит при работе, что он себе представляет. В общем, более подробно покажу его на экране, сами посмотрите, как он работает. Пока что это просто была видеораспаковка, чтобы показать, в каком виде приходит этот товар, от какого продавца, за сколько времени. Кстати, покупал я его, по-моему, за $188. Это даже немного, можно сказать, для такого проектора. Сейчас сколько он стоит, в общем, посмотрите по ссылочке под видео. Я здесь оставлю под видео ссылочку, где я его покупал. Сможете посмотреть актуальную цену. Там же можно выбрать и с андроидом, и без андроида. У меня версия без андроида. Проектор от компании Alstom. Модель называется Q9, как я уже сказал. Это светодиодный проектор 1 LCD. Полноценный Full HD, бюджетный вариант. Ну, хотя в Android версии там и 4К даже поддерживается. В общем, тут опять же на выбор. Так, давайте покажу, что здесь конкретно за сумочка. Видите, такая она глубокая. Ну, как глубокая, широкая, такая вот квадратная получается. Не знаю, что здесь именно можно в ней класть. Ну, походу, это проектор сам вот просто таким образом положить можно. Вот таким образом, получается, спрятал проект. Ну, вот как-то так спрятал проектор. Этими затяжками стянуть. И получается как бы такая вот сумочка. Интересная штука, необычно, я скажу. И что вообще в комплекте идет такая сумочка, необычно. По поводу экрана. Экран здесь 100-дюймовый идет в комплекте. Я надеюсь, вам видно. Здесь галочка стоит, как видите, под 100-дюймовым. Есть 120-дюймовый. Это 16,9 100-дюймовый экран. Бывает еще 4,3, бывает 120 дюймов. Белый стандартный экран. Он тканевый. Плотная ткань. То есть практически не видно пикселей. Это если пересмотреться, то, конечно, видно. То есть, например, если вы баннер используете, то в баннере видно такие конкретные пупырышки. Здесь же такого нет. Это плотная ткань. Ну, как, в принципе, на одежде. Интересно сделано. У меня экран есть, так что мне не нужен. Я не знаю, не буду его, наверное, пробовать, распечатывать. Обычный стандартный экран. Ладно, сам проектор я более подробно покажу уже в обзоре. Ждите следующего видео. А пока что на этом будем прощаться. До скорых встреч. Подписывайтесь. Как всегда, ставьте пальцы вверх. Пока.